Всем привет, это Руслан Левиев и очередная сводка с войны. Главной новостью уходящей недели стал захват российскими войсками микрорайона Канал города Часов-Яр. К слову, Минобороны России использует иное наименование. У них он называется микрорайон Новый. Кстати, к этому моменту прошло почти 2 месяца с 9 мая. Даты, когда должен был быть захвачен весь Часов-Яр. Если бы мы верили слухам. 24-я механизированная бригада ВСУ публикует фотографии того, что осталось от этого района города. Знаете, на военном жаргоне есть такая фраза «лунный пейзаж». Под этой фразой имеется в виду характерный вид местности, где шли ожесточенные бои с активным применением артиллерии. По итогу таких боев земля покрывается большим количеством кратеров, из-за чего, собственно, и начинает напоминать лунный пейзаж. Так вот, видимо, пора придумать свое название для таких постапокалиптических картинок бывших жилых районов, как они выглядят по итогу взятия их под контроль. Такие кадры отлично подошли бы для съемок какого-нибудь фильма о ядерной войне и конце человечества. На эти кадры важно смотреть не только с целью понимания, какие разрушения сеет война, но и чтобы не присоединяться к эмоциональным требованиям срочно контратаковать и отбить все захваченное. Там уже нечего отбивать, это одни руины. Этого микрорайона больше не существует. Украинский военный обозреватель Константин Машевец в своем анализе отмечает, что командование 98-й воздушно-десантной дивизии вело в бой все 3 имеющиеся в их распоряжении парашютно-десантных полка. Именно за счет этого и удалось полностью занять микрорайон Канал. Я предполагаю, что дальнейшее наступление на Часов-Яр пойдет еще более медленным темпом, и тому 2 причины. Первая. Канал Северский Донец-Донбасс, который отсекает захваченный район от основной части города. Если говорить утрированно, то это такой ров, который весьма проблематично пересекать на технике. Да, есть несколько участков местности, где этот канал уходит под землю, в трубы, и никакой преграды не представляет. Но эти участки заранее известны, а поэтому контролировать их гораздо проще, и поджидать технику врага там тоже проще. Второй момент, который, скорее всего, повлияет на темп дальнейшей атаки на Часов-Яр, это фланги. Сама по себе задача штурма основной части города очень сложная. Удержание захваченного города, если он будет захвачен, конечно, тоже непростая задача. А в условиях открытых флангов такая задача близка к самоубийственной. К северу и к югу от Часового Яра российские войска практически не продвигаются, и эту проблему им придется как-то решать. Переместимся чуть южнее по линии фронта. На Торецком направлении российские войска смогли подойти к поселку Нью-Йорк, а некоторые пишут, что даже войти на его южные улицы. Эта ситуация вызвала бурное обсуждение в украинских телеграм-каналах. Некоторые украинские солдаты пишут, что это последствия ошибок командования, которые, цитирую, ставят суицидальные задачи и стирают подразделения в порошок. В частности, говорится о 206-м батальоне территориальной обороны ВСУ, который воюет на Торецком направлении. Также упоминается практика, когда из новых солдат формируют новые бригады, вместо того, чтобы пополнять существующие бригады до полной штатной численности, компенсируя потери. В итоге неопытные бригады проседают на фронте, что приводит к продвижению российских сил, которые приходится затыкать частями старых механизированных бригад. К слову, на днях Владимир Зеленский давал интервью изданию Bloomberg и сказал, что у ВСУ есть резерв из 14 бригад. Мы помним, что в мае Украина ужесточила правила мобилизации. И сейчас некоторые украинские спикеры говорят, что за май призвали больше человек, чем за первые 4 месяца 2024 года. Но, честно говоря, мне сложно представить, что они смогли за такое короткое время набрать больше 50 тысяч человек для формирования аж 14 бригад. Для сравнения, в прошлом году для проведения летнего контрнаступления украинских сил было подготовлено 10 бригад. Вероятно, 14 бригад – это план до конца года. А слова про то, что они уже стоят в резерве – часть тактики по формированию запроса на определенное количество вооружений и стимулирование поставок этих вооружений. Мне эта тактика вполне понятна. Возвращаясь к Торецкому направлению, давайте поговорим о масштабе этой атаки. Если вы следили за русскоязычными СМИ на этой неделе, то вы могли заметить 2 как будто бы противоречащих друг другу нарратива. С одной стороны, пишут, что последние 9 месяцев фронт практически стоит, а Россия ценой огромных потерь за это время смогла захватить территорию примерно по площади, как Москва. С другой стороны, пишут, что вот, посмотрите, Россия начала новое масштабное наступление, имея в виду Торецкое направление. Что касается стоячего фронта, то да, в масштабе всей войны и всего фронта линия боевого соприкосновения не двигается уже много месяцев. С прошлого года продолжается окопная война на истощение ресурсов. Хотя важно отметить, что у обеих сторон на данный момент достаточно ресурсов, чтобы не допустить резкого коллапса или обвала большого участка фронта. Если вы откроете карту всей Украины и всей линии фронта, то заметить на ней все продвижения России в последние месяцы будет непросто. Даже захват Авдеевки, даже захват Очеретина и даже наступление на Харьковскую область. Настолько они небольшие относительно масштабов всего фронта. Дальше. Что касается масштабности атаки на Торецком направлении.
Я не готов называть ее масштабной. Вспоминая бои за Авдеевку, совсем несопоставимо. Поэтому я бы не называл это новой масштабной атакой или новым масштабным наступлением. К тому же есть ощущение, что когда российская армия сильно замедляется на одном участке фронта, они перебрасывают подразделения на соседний. Например, на Лиманском направлении вооруженные силы России перенесли свои основные усилия от рубежа Терны-Ямполовка севернее, в район Макеевки, где удалось закрепиться на окраине. На этой неделе Дмитрий Медведев отчитался, сколько россиян подписали контракт с армией с начала года. Итого 190 тысяч человек. Темп – 1000 новых контрактников в сутки. То есть те самые 30 тысяч человек в месяц. Стабильность поражает. Странно, что при этом российские регионы продолжают увеличивать сумму оригинальных выплат за подписание контракта. Казалось бы, если есть подавленный поток добровольцев, план выполняется, то зачем устраивать этот аттракцион неслыханной щедрости? Я бы мог сейчас прикинуть. Так, изначально группировка вторжения составляла примерно 200 тысяч человек. В ходе мобилизации до 2 года призвали 300 тысяч человек. В прошлом году, по словам Медведева, контракты с армией России подписали и отправились на войну 500 тысяч человек. В этом году 190 тысяч человек. И если мы все просуммируем, то получится почти 1 миллион 200 тысяч человек. При этом 3 недели назад Путин заявлял, что на фронте находится почти 700 тысяч человек. А куда 500 000 человек-то делись? Это такое количество убитых и получивших увечья у российской армии. Напомню, что тех раненых, у которых, грубо говоря, руки и ноги на месте, снова отправляют на передовую. Поэтому они не могут быть в числе пропавшего 500 000 человек. Кто-то может даже сделать из этого кликбейтный заголовок, что Медведев признал потери в 500 000 человек. Нет, ничего он не признавал. Как и всегда, ни он, ни другие российские чиновники даже не пытаются сделать цифры более правдоподобными, чтобы они не противоречили друг другу. Еще меня на этой неделе спрашивали, а вот в прошлом году власти заявляли, что в сутки контракт подписывают 1500 человек. Получается, Медведев признал падение темпа вербовки на 30%? Тоже неверно. Я даже сомневаюсь, что Медведев помнит про прошлогоднее заявление про 1500 человек. На фоне стабильных 30 тысяч новых солдат в месяц из фантазии Медведева продолжается распространенная практика отправки раненых из госпиталей на фронт. На этой неделе много обсуждали обращения военных из 47-й танковой дивизии. Примечательно, что даже некоторые правовоенные деятели, такие как Анастасия Кашеварова, удивились заявлению Медведева. Как так получается? Вроде бы Россия набирает по 30 тысяч человек в месяц. Но при этом на фронт постоянно отправляют недолечившихся раненых. Более того, военнослужащего 47-й танковой дивизии, который на видеообращении зачитывает текст, поймали и отвезли на подвал в поселок Зайцево. Название этого поселка хорошо известно тем, кто пытался в российской армии жаловаться на что-то, особенно публично. Практика отправки раненых на передовую также свидетельствует о в целом серьезном дефиците личного состава на фронте. Есть две важные темы по беспилотникам, которые я хотел бы осветить в этой сводке. Первое. Это удары «Искандеров» на этой неделе. Мы видели, как несколько раз били по аэродрому Миргород в Полтавской области. При этом наведение «Искандера» осуществлял российский разведывательный беспилотник, который залетал далеко в украинский тыл. Это происходит, прежде всего, от недостатка и нехватки ПВО и ракет для этих комплексов. При ударах по Миргороду было уничтожено как минимум 2 самолета Су-27 украинских сил, что довольно заметная потеря на фоне все еще не поставленных F-16. Вторая тема по беспилотникам касается нестандартных частот. Известный украинский деятель Сергей Флеш говорит, что российские силы начали активно применять FPV-дроны на частоте 500 МГц. И это проблема, потому что глушилок на эту частоту не хватает. Поэтому на этой неделе вы могли встречать видео, где российские дроны бьют по украинской технике, на которой вроде бы как видны глушилки. Как видите, если частоты не совпадают, то вы беззащитны. Также известно, что на внешних рынках, таком как китайский, Украине приходится постоянно конкурировать с Россией в борьбе за важные компоненты и оборудование. Еще Флеш описал ситуацию с российскими планирующими авиабомбами с комплексом УМПК, то есть универсальным модулем планирования и коррекции авиабомб. По его словам, эффективного противодействия этим бомбам на данный момент не существует. Поскольку, чтобы повлиять на навигационную систему УМПК, нужно пройти защиту в виде CRPA-антенны. CRPA-антенна – это антенна с контролируемой диаграммой направленности. CRPA-антенны могут определять направление, откуда приходит помеха, и изменять диаграмму направленности, чтобы минимизировать ее влияние. Если говорить совсем упрощенно, то антенна видит, где, с какой стороны стоит глушилка, и специально игнорирует сигнал, приходящий с этого направления. Россия использует собственную разработку, которая называется «Комета».
Комета состоит из массива элементарных антенн, которые могут быть индивидуально управляемы. Именно это и позволяет, грубо говоря, менять, с какого направления приходящий сигнал ты игнорируешь, а с какого слушаешь. Чтобы заглушить такую систему, как говорит Флэш, нужно поставить большое количество источников помех в разных местах, причем вблизи от передовой, что практически невозможно. Интересно, что комплекс УМПК был придуман в прошлом году как российский ответ американским планирующим высокоточным авиабомбам JDAM. Но вот про JDAM можно периодически встретить сообщение, что он подвержен глушилкам, поэтому его эффективность падает. Такое происходит потому, что JDAM, видимо, не задумывался для применения против технологически развитого противника. Скорее для удара по боевикам где-нибудь в Ираке, Сирии или Афганистане. Хотя отмечу, что и про JDAM сейчас ходят разговоры о его модернизации. В частности, производителю выделена большая сумма денег, чтобы он добавил в него, скажем так, противорадиолокационные свойства. Идея в том, что когда JDAM в ходе полета обнаружит, что против него действует глушилка, он должен будет менять свою цель и наводиться уже на источник помех, то есть бить по глушилке. Правда, сроки разработки объявлены большие. Планируется, что такая разработка появится примерно в октябре следующего года. Закончу сводку темой по резервам России. Известный исследователь, который действует в Твиттере под никнеймом Джомпи, на чьи данные мы регулярно опираемся, опубликовал новое исследование об остатках бронетехники. По его данным, у России закончились многоцелевые легкобронированные транспортеры, также известные по аббревиатуре МТЛБ, или, как их называют на жаргоне, мотолыги. Это весьма популярная военная машина, которая используется в нынешней войне под большое количество задач. В том числе мы регулярно видели, как на них подвозят штурмовиков на передовую. Но есть важный нюанс, что закончилась основная модификация МТЛБ. При этом еще есть модификация МТЛБУ, то есть универсальная. Она более редкая, ее запасов изначально меньше. Также перестали снимать с хранения боевые машины десанта и боевые машины пехоты. Видимо, те, которые остались на базах, уже совершенно непригодны для ремонта и восстановления. Помимо МТЛБУ, начали снимать с хранения бронетранспортеры старых модификаций, например, БТР-70 и БТР-60. Хотя в массовом количестве на фронте мы их пока не увидели. В итоге постепенно, в условиях стоячего фронта, но войны на истощение, дефицит бронетехники в России будет все больше нарастать. И ближе к концу следующего года он станет серьезной проблемой для армии России, поскольку темпы производства новой техники не успевают за потерями. Это все новости у нас на данный момент. Увидимся с вами через неделю.